Atlant HM 6026-100 вместительный двухкомпрессорный холодильник с классом энергоэффективности А+. Белоснежный цвет и глянцевая поверхность изделия подойдут практически к любому интерьеру кухни, а скрытые интегрированные ручки создадут комфорт при закрытии дверей. Низкий уровень шума этой модели не сможет помешать сну или отдыху. Звук компрессора при работе холодильника будет практически не слышен. Холодильная камера оснащена 5 стеклянными полками. Высоту 4 из них можно регулировать по своему усмотрению. Внутри холодильника также установлено несколько дверных барьеров и 2 сосуда для овощей и фруктов. Полка для бутылок позволит рационально разместить внутри холодильного отделения бутылки с напитками или молоком. Пространство морозильного отделения занимают вместительные корзины, в которых смогут поместиться различные продукты. В устройстве реализована статическая система охлаждения. Накопившийся иней периодически оттаивает в специальную емкость, откуда испаряется обратно в холодильную камеру, поддерживая в ней необходимую влажность. Одно из достоинств данной модели состоит в том, что она обеспечивает длительное сохранение продуктов в выключенном состоянии. Даже при отключении электроэнергии за продукты можно не беспокоиться в течение как минимум 18 часов. Если дверь холодильной камеры не плотно закрыта, то вы будете оповещены об этом через минуту звуковым сигналом. К основным преимуществам холодильника Atlant HM 6026-100 следует отнести высокий класс энергоэффективности, защиту от перепадов напряжения и легкое управление.